Шановні колеги, раді вітати вас на традиційній післяматчевій прес-конференції. І першим завітав помічник головного тренера Олександр Миколайович Приготько. Олександр Миколайович, ну перше питання, воно є традиційним. Ваш коментар гри, яка ще й не завершилась. Всі недовольні результатом, Вже давно не побіжняли. может быть, в предыдущих играх и создавались моменты, было большое количество моментов, которые команда создавала в атаке, но не реализованы. Сегодня все-таки видно, видно то, что не добрали, забили игры, не забили в прошлых, уже сегодня реализовали. Поэтому еще раз повторю, результатом давали. Ну, Белоцерква такая фартова для вас выявилась. Может, на матч такой же проводили? проводите? Вы знаете, ну, в этой жизни может быть. Поэтому не только от нас это зависит, а еще наши руководители будут принимать решения. Ну а почему бы нет? Почему бы нет, если здесь нас и встретили хорошо, ну и прежде всего достигли положительного результата. Ну, позитивный результат, я покажет завершается позитивным результатом. Проте, чи є певні моменти, якими ви невдоволені, які потребують там певної доробітки. Ви знаєте, ну бути довольним повністю ну, такого ніколи не буває. Є, мабуть, є моменти, над якими всегда є над чим працювати. і я думаю, навіть такой щот крупный он. говорит о там большом нашем преимуществе просто команда сум тоже неплохая команда быстрая техничная создали они тоже моменты они не реализовали а мы просто реализовали свои а то что есть ошибки то они каждый игре будем над ними работать качество